Ну что, ребят, доброе утро. Мартюха у нас кушает. Кстати, у нас уже минус 4 мыши за, по-моему, 2 дня. Так что Марти у нас вообще молодец, герой. Я вообще не понимаю, чем мы раньше не догадались открыть вот эту дверцу в хранилище с запасами, где, в принципе, мыши там у нас и водились. Так, следующий момент. В общем, я тут на днях Максидом, или как он называется? Максидоме, по-моему, купила вот эту вот шапку для бани. Вот, ну, в сауну ходить. Потому что я уже, естественно, я устала таскать полотенце на голову. Оно такое большое, у меня место занимает. Ну ладно, возьму такую шапку. Вот, и значит, вчера мы пошли в зал вечером, Ой, зеркало какое грязное. И я такая симпатичная. В общем, мы заходим в сауну, и я не могу понять, что-то начинает вонять. Я нюхаю эту шапку, она, знаете, вот как, не знаю, вот в зоопарк пришел. То есть я даже, ну, короче, как-то вот зоопарком воняет. Значит, я ее постирала уже в машинке. А правда, по-моему, кондиционер я не добавляла. Вот, и она все равно пахнет не так, конечно, сильно. В общем, я сейчас что хочу сделать, попробовать. Я, конечно, читала в интернете. Я хочу взять обычный кондиционер и замочить вместе с водой. И пусть он там лежит, потом сполосну. Потому что вонял, конечно, жутко. И замачиваем. Потому что я помню, как-то убирала запах кошачьей мочи с нашего оленя, который вообще ничем не оттирался. Его стирали, ну там на лапу попало. Я вычитала рецепт, тоже с обычным кондиционером, только там надо было просто залить кондиционер на это место, самое обычное, и какое-то время подождать, и все. И реально запах пропал. То есть ничего не помогало. Вот этот запах мочи кошачий, он же такой въедливый. Все, оставляю кондиционер. Сейчас я хочу почистить камин. Знаете, я его просто протирала тряпкой. Пару раз еще вот здесь вот, ну, достаточно чистила, потому что когда мы его зажигаем, здесь, видите, вот остаются такие темные пятнышки. Он, конечно, такой подсколотый, прям как мой маникюр. Нужна какая-то, знаете, как реставрация. Вот как-то вот хочется, знаете, обновить швы. Как-то вот, чтобы это было более красиво. Но вначале, я думаю, можно попробовать начать с того, чтобы его вообще очень хорошо почистить. Потому что все равно тут и пыль. Так что давайте запомним камин. Я сейчас посмотрела на ютубе пару методов. В общем, хочу попробовать Силит-Бэнк. Этот Силит-Бэнк. У меня как раз есть, который ты его пшикаешь, он сразу пену разносит. Вообще, в принципе, у меня Силит-Бэнк, я хорошо его в ванне на плитке использовала. Ну, там немножко другой налет. Но давайте попробуем его здесь, потому что с содой, я смотрела, эффект был не такой сильный. Да и соды у меня не так много. Сейчас я здесь немножко застелю пол. Самое грязное, это, конечно, вот, видите, она какая-то, вот даже выделяется, такая вот какая-то желтая, еще что-то. Запомним и посмотрим. Сейчас я попробую, наверное, только нижнюю часть. Если с нижней частью все будет получаться неплохо, то, ну, соответственно, уже перейдем к верхней части. Так, теперь я попробую все это немножко подразмазать. В итоге я весь камин помыла и щеткой, и губкой, и потом 100 раз протирала влажным специальным полотенцем. Ну что хочу сказать, что прям супер вау-эффекта, конечно, нету. Но я думаю, это и потому, что в глаза бросаются швы. Вот, потому что если бы, допустим, если сверху посмотреть, вот здесь швы, они как бы незаметны, поэтому кажется вроде как и чистенько. А здесь
Надо, конечно, сделать какую-то зачистку швов и заново сделать какие-то другие швы. Вот, надо будет... Что капает? А, блин, моя шапка капает. А, нет! Вот, так что сейчас буду расставлять обратно, что мне стоял на камине. Этого не так много. Раз. Раз. Ну, в общем, как-то так. Марти! Ух ты! Марти включил свет. Марти, ты сейчас обои тут подерешь. Я, конечно, понимаю, что там, возможно, мышка. Давай ее просто прикроем, пожалуйста. А то тут обои уже, смотри, начали отдираться. Вот здесь вот тоже багира. Мы пока приклеили. Надо устроить скотч, чтобы она так не болталась. Надо будет потом найти клей. Она где-то в гараже лежит. Все это приклеим аккуратненько. Чего она вдруг начала вот этот кусок отдирать? Причем Марти не отдирает, это именно багира. Кстати, забыла вам показать. Вы же помните, я, по-моему, позавчера я была у папы, мыла пёселей, забрала самокат. У нас все было сухо. Ну, в городе вообще все очень сухо. Да и у нас, в принципе, ну, дорожки-то по ним уже можно было ездить. Вчера вечером мы сходили на тренировочку, потом сходили в кино. И когда выходим с кино, у нас просто столько снега выпало. Ну, вот всю ночь тоже сыпало. Когда же уже весна будет? Кстати, тут у нас сирень. Не помню, по-моему, я не говорила. Стас ее так хорошо обрезал, потому что, видите, тут провода проходят. И он говорит, что как-то, какой-то год приехала служба. И они, знаете, ну, как бы не церемонятся, они не срезают верхушки, они просто, говорят, всю эту сирень под ноль подстригли. Ну, это было, не знаю, видимо, давно, потому что сирень вон уж как выросла. И, в общем, мы немножко с той стороны ее подстригли и верхушки. Я так показываю, конечно, ничего не видно. Ну, в общем, суть в том, что мы, в общем, все это подстригли. Надеюсь, что службы не срежут в этом году. Вообще, я еще хочу помыть окна. Но, наверное, это надо сделать бы чуть позже, когда все уже подтает, растает. А температура у нас +2. Мне кажется, мы вас спалили, ребятки. Вы греете место для пёселей? Ну что это за вечерние нежности? Непонятно, то ли он ее лижет, то ли он грызет. Ну что это за обнимашки такие сладкие? Смотрите, как он ее ухо-то вылизывает. Прям вообще. Вот это любовь. Ты точно вылизываешь? Такое чувство, что ты прям грызешь. Интересно, слышно, как Марти плямкает? Багира, ну все, тебя умыли? Спать пора, да? А то время-то уже, извините меня.
1 час ночи. Так. Багира отвернулась. Марти уже засыпает. Кстати, Марти лежал там очень давно. Сейчас я расправляла кровать. Багира лежала. Она, в общем, пришла к Марти его будить. Я первый раз вижу, что Багира была в этой подстилке. Мне кажется, она хочет просто на Марти прилечь поудобнее. Он такой, не-не-не. Я говорю, что первый раз вижу, чтобы она лежала здесь. Зашла. Кот часто, очень часто. Такие смешные. Прям кусает ухо. Сейчас лижет. Такое ухо вкусное. Прелесть. Спокойнее, всем спокойной ночи. Ой, как хвостиком там. И так, и так. Какие. Марти, ты там всех мышей сегодня поймал? Багира вообще не ловит. Не. Только Марти у нас охотник. Да, Багира? Скажи, не женское это дело, мышей ловить. Ну ладно, все. Улеглись. Всем спокойной ночи.